Это что, вот так вот на улице? Это что, вот так вот? Ну, привет, лето. Только что Инстаграм ударил самую стильную серию фотографий на просторах русского интернета. Ну, ничего, я ее сейчас перезалью. Сука. Они еще знаете, что написали? Так вот, с издевкой так. Типа, у вас проблемы, может вы хотите поговорить об этом? Это, и, блядь, из-за фотографии, где Слава себе пистолет в рот направил. А я вам напоминаю, что если вдруг вы не поставите лайк на перезалив, то Азиз приедет к вам и попросит лично. Все, через несколько часиков мы начинаем. Вот ссылочка, регайтесь, это бесплатно. Обратите внимание, ради вас так много людей, мы, блядь, рискуем заразиться. Ну ладно, не ради вас, а ради бабок. Я не знаю, что такое ПНХ Моргенштерн, ну и пофиг, иди нахуй. Господа, я хочу завершить этот великолепный «Пошел нахуй Моргенштерн» челлендж, потому что я нашел победителя. Более того, я скажу, я уверен, что никого лучше я не найду никогда. Я хочу отправить эту цепь Диме Михно. Дим, она твоя. Вообще у нас с этим человеком долгая история. Он у меня выиграл в прошлом конкурсе, и мы должны были созвониться с ним по онлайну, но у него не получилось, он очень сильно расстроился из-за этого. Поэтому, Димон, держи, это тебе. С тебя какая-нибудь супер стильная фоточка. Окей? Окей. Пускай этот челлендж был таким коротким, но я надеюсь, вы поняли, что обижаться на всякую хуйню в интернете – это очень глупо. Все же дело в восприятии. Если вот вас кто-то обижает, оскорбляет, это ваш выбор – обидеться или просто поугарать над этим, или вообще не заметить, проигнорировать. Поэтому будьте позитивными и не оскорбляйтесь, не обижайтесь, ведь обиженных в жопу ебут. Напоследок хочу выебнуться еще одним новым своим рекордом. За эту историю, в которой я ссал на телефон, на меня кинули 17 тысяч жалоб. Админы сказали, что за последнее время ни на кого не прилетало столько жалоб. Поэтому хуй знает, сколько я еще буду в бане. Может, полгода, может, год, блядь. Ну, заслужил. Так что отныне я рву целку, суки, в теневом бане Инстаграма. Ладно, чё ж, не забывайте меня. Все-таки год еще не прошел, хайп пока есть. Друзья, хочу порекомендовать вам World of Warships. Это компьютерная, массовая, многопользовательская онлайн-игра в реальном времени в жанре аркадного симулятора морских сражений в историческом сеттинге Первой и Второй мировых войн. Также, пройдя по ссылке в описании, вы после регистрации получите приятный бонус. Берегите себя и своих близких. Приятного просмотра. Я рву целку, суки, в бане, ненормальный, у второй, блядь, сука, парень не дала, он рыжий, как тайгер, как на пар, на мне цепки, голд, даймонд за тремя. Заработал денег, принимаю жопу, возит новый мэр. Выпью города и заработал денег, жопу моей дамы возит новый мэр. Выпью города и заработал денег, принимаю жопу, возит новый мэр. Выпью города и заработал денег, жопу моей дамы возит новый мэр. Дома будет бас и бан, блогер, подпишись на канал. Я из купюрок вверх собрал, самый новый мэр забрал.
тебя горит, парень не ори. У меня горит, это говоришь. У тебя болит, у меня болит. Тебя нарекли, а она болит. Ай. Больше нету слов. Больше нету слов. Больше нету слов. Знаешь почему? Можно купить горы учебников, чтобы подготовить ребенка к экзаменам. Тебя позвали, паренька, дай заработал день. Ты не моя жалость, новый бэк. Я выиграю, дай заработал день. Жопа моя там и будет новый мэр. Дай заработал день. Ты не моя жалость, будет новый мэр. Выиграю, дай заработал день. Жопа моя там и будет новый мэр. Сука, новый автомат, 47 сука, мы палим города. Ра-та-та-та-та-та, сука, это навека. Попада, готовка, мы палим на беда. Ра-та-та-та-та-та, сука, новый автомат, 47 сука, мы палим города. Ра-та-та-та-та-та, сука, это навека. Попада, готовка, мы палим на беда. Ра-та-та-та-та. Это мы не проходили, это нам не задавали. Мы сами это замутили и записали в подвале. Звук в наушниках валит, давай пускай нагинами. Цепи его отпускаем, пускай их придавит. Пау, лук скажет и контакт, лоб пятеркой закатан. Став четверкой замотан, окун метилом закапан. Твоя банда старшего абаба, моя банда одни абабы. Моя баба будто ламба, твоя баба будто ланда. Да, сука, новый автомат, 47 сука, мы палим города.